Всем привет, с вами я, Заракрафт, и сегодня я хочу сделать еще один такой обзор. Обзор посвящается такому большому моду, называется он Сумеречный лес. Я его буду разбирать потихоньку, а сегодня я вам покажу лишь, как делать портал в Сумеречный лес. Просто он такой большой, там он много чего добавляет, и я, разумею, я его сам еще не до конца изучил, и поэтому хочу вам показать только, как сделать это портал в Сумеречный лес. А я потихоньку буду вам еще другие вещи показывать. Ну, вернее, разумеется, про этот мод. Что нам понадобится? Нам понадобится ведро воды, алмаз, роза и цветок. Вот, выкапываем вот так, чтобы было 2 на 2. Дальше. Раз, два. Вот заливаем все. Все заливаем. Потом ставим где-нибудь здесь белый, вернее, желтый цветок. Пропускаем один блок, ставим опять желтый. И вот так пропускаем один блок, ставим вот так поочередно желтые. И потом на пропусках, на пропущенных блоках ставим красный цветок. Потом нужно бросить алмаз. Все. Вот такой вот портал в Сумеречный лес. Это первая часть обзора этого мода, а в следующем обзоре я покажу вам сам Сумеречный лес. Всем спасибо за просмотр, всем пока.